Всем привет, кто зашел на мой канал. Этот ролик будет называться «Разговоры о скрипах». Или первые сверчки, или первые жучки, называйте их как хотите. Первые жучки, первые такие скрипы, да, они проявили себя на втором году жизни на автомобиле. Причем преимущественно они появлялись зимой при езде, знаете, по таким замерзшим по замерзшей дороге, по нальде такой вот, как типа шариков, типа неровной дороги, да. И скрипело где-то со стороны бардачка, как бы справа. Вот. И очень похоже было на скрип панели, на скрип торпеда. Ну, как я езжу, не обращая на это внимания. А сейчас у меня появился еще один скрип с правой стороны. Я его покажу немножко попозже. Продемонстрировать, как это скрипит. Панель на ходу, да, демонстрировать я не буду это делать. Я вам покажу причину, у меня, по крайней мере. Может, и вы у себя также посмотрите, подрегулируете. И это на самом деле все очень просто. Как оказалось, и скрипы пройдут. Вот. Я сейчас вернул все и в изначальное положение, как было. А именно регулировки капота, резиночки. Вот смотрите, фара вот здесь, с этой стороны, да, с левой стороны. Здесь все ровно, все очень хорошо. Все прекрасно. Капот, фара и бампер. То есть капот на резиночку находит очень плотно, туго и как бы даже немножко врезается в нее. Вот. Немножко автомобиль грязный, но погода такая, извиняйте. А с правой стороны видим, что капот немножко как бы нависает над бампером, над фарой. Сейчас мы откроем его. Я вам покажу. Эти резиночки, вы можете открыть свой автомобиль. А если вы не приобрели, а думаете о приобретении автомобиля, то я думаю, это будет просто полезным советом. Напомню, пробег на автомобиле там в районе 22 400, что ли, 23 тысячи, 3 года автомобиля. И вот на капоте видим вот эту резиночку регулировочную. Я ее закручиваю, не стесняюсь. Закрутил и закрыл капот обратно. И смотрим. Намного меньше стал зазор, видите? Вот. И все, скрипы у меня ушли вот в этом положении. То есть, что происходило? На кочках, на неровной дороге играл капот. И он терся об резинку в этом месте. А ощущение передавалось такое, что этот скрип происходит в торпедо, где-то под торпедо. Да, можно искать будет вечно и не найти. Вот. Я спасся вот таким методом. Если у вас было что-то подобное, то пишите в комментариях. Но это не самое главное. Сейчас мы еще поскрипим с вами. Присядем в автомобиль. Я просто его покачаю. Слышите? Нет, это не кресло подо мной. И не пассажирское кресло скрипит. И не то, что наложено вот там у меня всякие разные скотчи, зубочистки, запасные фары, пакетики и прочие щеточки. Это не они скрипят. Это скрипит дверь. И то же самое скрипит на резинке. Вот, если ее придавить сильнее рукой, то этот скрип пропадает. На неровной дороге проявляется себя очень хорошо, очень сильно. Но мы сейчас, может, попробуем прокатимся. Этот скрип себя проявит. Давайте я заведу, сейчас выйду, найду где-нибудь неровную дорогу и попробую заснять вам скрип на ходу. Так, ну, покажу вам пробег, что пробег реальный 22 445 километров за 3 года. Я немного езжу, да. Скрип, но я подумал, выезжать на неровную дорогу, снимать это небезопасно. Вот. Итак, убедились, что скрипит. Его отчетливо слышно скрип. Ну а мы сейчас попробуем решить эту проблему малой кровью. Как? Смотрите дальше.
Так, что понадобится нам для этой процедуры? Вот у меня есть такой, видите, да? 40-й торакс, трещоточка, ключ, молоток, дощечка. Дощечка-то у меня гидравлический домкрат. Я подкладываю ее. Это моя путешественница. Она путешествует уже. Так, Шевроле, десятка, Шкода. Это уже на 4-й машине. Вот, ну что, будем развеивать мифы. Открутил я скобу приемную, ударную петлю. Называйте ее как хотите. Я предварительно обвел маркером эту петлю. Но, как видим, зря. То есть, да, обратите внимание, синий фиксатор резьбы используется. То есть все затянуто, все зафиксировано. Я своим ключом так с усилием отвернул все это. И что мы тут видим? Да вот качаю я туда-сюда с усилием, без усилия. Да не двигается. Но это надо знать технологии, как они ставят, как они выставляют двери, как они изначально потом то ли заваривают. Ну, надо знать технологию. Я не вдавался в эти подробности. То есть, информации в интернете на самом деле не так много. Я и не нашел особо. Видео я вообще не нашел, чтобы вот так сняли, показали. Смотрите, вот регулируется. Ну, по всем канонам Жарна прижим двери должен регулироваться. Ну, видимо, с завода ставят, потом заваривают. Нет ничего. Поэтому я сейчас аккуратненько маркер этот сотру, чтобы не оставлять следов. Поставлю замок на место. Немножко оставлю ослабленными болты крепления. И через деревяшку. Я знаю, это варварский метод. Но если вы слабонервные, выключайте ролик, дальше можете не смотреть. Вот. Если у вас с нервами все в порядке, ставьте лайк. И продолжим ролик. Значит, я наставлю в петлю доску и таким акцентированным ударом попробую чуть-чуть пробить. Это поможет, поскольку нам нужен всего миллиметр. 1 миллиметр. И потом посмотрим. И главное еще, чтобы передняя дверь чуть-чуть перекрывала вот эту кромку задней двери, да, находила как бы на нее, чтобы не пескоструила встречным потоком воздуха с песком, с пылью, с грязью, не пескоструила вот этот торец двери. Ну что, я поработаю немножко и результаты вам покажу. Закрутил петлю, вернее наживил. Не петля, правильно, это скоба, да? Приемная скоба, ударная скоба. Вот она качается. И вот в таком положении я ее пробил. Но то, что я пробил, это отметки вот свидетелями будут. И вот, да? То есть я сделал 2 удара. Сейчас мы еще раз убеждаемся, что петля здесь не вверх, не вниз. Она опять петля. Скоба. Не регулируется. То есть я сейчас в режиме онлайн подтяну болтик нижний и попробуем закрыть двери. Ага, отлично. Дверь немножко ушла дальше. Я это вижу. И даже чувствуется по двери. Значит, то, о чем я говорил. Кромка. Ну, видите, да? Вот в этом месте. Кромка передней двери. Она немножко выше находится. Ну, как бы находит, да? А задняя дверь прячется за этой кромкой, за ней. То есть встречным потоком воздуха тут не будет пескоструить вот эту вот кромочку на этой двери. Все машины так сделаны. На самом деле так должно быть на всех машинах. Если она не битая, не крашеная, то видите, да? На задней двери дверь немножко выше, чем заднее крыло. Можем посмотреть на переднем крыле.
Так, как бы вам показать. Ну вот так видно, да, разницу. Тут тоже переднее крыло. Ну так вся машина сделана, все машины так сделаны, по такому принципу. Поэтому дверь плотнее, сразу чувствуется, что плотнее. Ну, пробил. Ну, немножко она стала тоже открываться, ручку тянем. Ну это я уже прибираюсь, это мелочь на самом деле. Вот. Закрывается. При открывании чуть, если он не будет скрипеть, это то, что надо. То есть двумя небольшими ударами, только акцентированными, да, я пробил скобу эту приемную. Сейчас я ее затяну и уже посмотрим окончательно. Будут скрипы, не будут, покачаем машину. Давайте я буду затягивать, потому что мне нужны две руки, и потом продолжим. Так. Машину медленно ключ раскачивать. Все, скрип ушел. Дверь больше не скрипит. Я доволен. Буду ездить в тишине, хотя в тишине я не езжу. Я слушаю музыку. Но это все шутки, лирика и отступление. То есть у меня получилось. Напомню, немножко отпустили, пробили. Желательно капнуть фиксатор резьбы синего. Вот, и затянуть все. У меня все это получилось. Еще раз я вам показал, что самое главное, что дверь не ушла глубже, чем задняя дверь. Поэтому только таким способом получается. Можно дверь немножко придавить. Нам нужен был, напомню, миллиметр. Вот дверь закрыта. Видим, да, ну не буду я прикладывать линейку. Вот. Так что, если у вас есть такая проблема, скрип небольшой двери, то можете воспользоваться таким вариантом регулировки. Я, конечно, сам его считаю варварским, но я не хочу, потому что все заводской краски. Может быть, можно и петли немножко подломать, но я не хочу этого делать. Вот. Что-то откручивать здесь все заводское. А по петельке мы 2 раза через доску, через деревяшечку пробили, и все отлично. Да, все, оно встало. Все нормально. А вот вверху немножко... Да нет, не уступает. Ладно, всем удачи, всем пока. Как говорится, ни гвоздя, ни жезла. До новых встреч. Нет, не пока, народ. Еще минуточку внимания. Вы же мне не поверите, я же вас знаю. Пошел, сходил я за линейкой. Сейчас мы ее приложим и посмотрим. Видите, она качается. То есть это то, о чем я вам говорил. Что у меня дверь передняя, она выступает немножко. Если проложить линейку, видите, она качается. То есть все спрятано. Задняя дверь за передней как бы спрятана. Кромочка. Пескоструить ее не будет. Все отлично, все хорошо. Двери открываются, закрываются. Все четко. И не скрипят, как вы убедились. Вот теперь всем удачи. Всем пока.